Марина Цветаева. Стихи из цикла, посвященного Петру Эфрону. День августовский тихо таял в вечерней золотой пыли. Неслись звенящие трамваи, и люди шли. Рассеянно, как бы без цели, я тихим переулком шла, и, помнится, тихонько пели колокола. Воображая вашу позу, я все решала по пути, не надо или надо розу вам принести. И все приготовляла фразу, увы, забытую потом, и вдруг, совсем нежданно, сразу тот самый дом. Многоэтажный, с видом скуки, считаю окна, вот подъезд. Невольным жестом ищут руки, на шее крест. Считаю серые ступени, меня ведущие к огню. Нет времени для размышлений, уже звоню. Я помню точно рокот грома и две руки свои, как лед. Я называю вас, он дома, сейчас придет. Пусть с юностью уносят годы все незабвенное с собой. Я буду помнить все разводы цветных обой. И бисеринки абажура, и шум каких-то голосов, и эти виды Порт-Артура, и стук часов. Миг длительный, по крайней мере, как час. Но вот шаги вдали, скрип раскрывающейся двери, и вы вошли. И было сразу обаянье. Склонился королевский прост. И было страшное сиянье двух темных звезд. И их огромные, прищуря, вы не узнали нежный лик. Какая здесь играла буря еще за миг. Я героически боролась. Мы с вами даже ели суп. Я помню заглушенный голос и очерк губ, и волосы пушистей меха, и самое родное в вас прелест. Морщинки смеха у длинных глаз. Я помню, вы уже забыли, вы там сидели, я вот тут. Каких мне стоило усилий, каких минут сидеть, пуская кольца дыма, и полный соблюдать покой. Мне было прямо нестерпимо сидеть такой. Вы эту помните беседу про климат и про букву ять? Такому странному обеду уж не бывать. В полоборота, в полумраке смеюсь, сама не ожидав, глаза породистой собаки. Прощайте, граф. Потерянно, совсем без цели, я темным переулком шла, и, кажется, уже не пели колокола. Прибой курчавился у скал, протяжен, пенен, пышен, звонок. Мне вашу дачу указал ребенок. Невольно замедляя шаг, идти смелей как бы не вправе, я шла, прислушиваясь, как скрежещет гравий. Скрип проезжающей арбы без паруса, сквозь плющ зеленый блеснули белые столбы балкона. Была такая тишина, как только в полдень и в июле, я помню, вы лежали на плетенном стуле. Ах, не оценит мир так груб пленительную вашу позу.
я помню, вы у самых губ держали розу, не подымая головы и тем подчеркивая скуку, о, этот жест, которым вы мне дали руку. Великолепные глаза, кто скажет, отчего, прищуря, вы знали, кто сейчас гроза в моей лазури. От солнца или от жары весь сад казался мне янтарен. Татарин продавал чедры, ушел татарин. Ваш рот надменен и влекущ был сжат. И было все понятно. И солнце сквозь тяжелый плющ бросало пятна. Все помню, на краю шезлонг, соломенную вашу шляпу, пронзительно звенящий гонг и запах тяжелых переспелых роз и складки в парусинных шторах, беседу наших папирос и шорох, с которым вы, властитель дум, на розу стряхивали пепел. Безукоризненный костюм был светел.